There's a place I've been finding that I couldn't find alone. 'Cause up to now I'd been walking this world for so long. Дорогие будущие супруги, у вас есть то, что ищут миллионы, а обретают лишь избранные. Это любовь. Именно она соединяет сердца и судьбы, мысли и стремления на пути к достижению великого искусства супружеской жизни — жить для счастья любимого человека. И перед тем, как вы произнесете самые важные слова в вашей жизни, я прошу вас еще раз подумать и ответить, является ли ваше решение создать семью и стать супругами искренним, взаимным и свободным. Я прошу ответить вас, Сергей. Да. Я прошу ответить вас, Маргарита. Да. Они согласны. Ваши аплодисменты. Like the stars that fill the sky, like the way I feel when I hold